кто такой, сука, чтобы это сделать? Вы всегда это делаете, когда вы хотите. Вы что, дебилы? Вы что, ебанутые, что ли? Вы в натуре ебанутые. Эд сидит там, чешет колоду, блядь. Эд стоит, говорит, я сейчас тебе тоже раздам. Ёб твою мать, у вас дилер есть, чтобы это делать на моих глазах. Мудак, ёбаный. Что будет делать дилер? Раньше это делал всегда я. Дегенерат ебучий, вот пока ты это делал, дебил, ёбаная сука, блядь, так все и происходило. Убить? Хуити! Блять, вы что, действительно идиоты, что ли, а? Блять, дефиченты какие-то, ёбаный ваш рот, а? А что ты что делаешь? Они разложены просто в другом порядке. Ёбаный твой рот, какого хуя они в другом порядке разложены? Ты распечатала колоду на моих глазах, блять! Как они могут быть там разложены в другом порядке? В другом, вот смотри. Ёбаный твой рот, блядь! Вы чё, в киосках их заряжаете? Сука, ёбаная падла, блядская! Ты мудила гороховая, как заряжен, как запечатанная колода может быть в другом порядке разложена? Ты долбоёб ёбаный! Покажу. Ты мудила ебучая, вы во что играете, сука, ёбаная падла? Я рот твой ебал, так вы зарезали. Вы, блядь, покупаете карты не в киосках. Вы что, ебанутые, сука? Ты мутила, как может в казино быть колода разложена в другом порядке? Ты что, бредишь, что ли? Ёбаный твой рот, а? Ты что, бредишь, сука? Вот посмотри, как они разложены. Блядь, дегенеративное хуйло, ты бредишь, что ли? Ты чё, приедешь, блядь? Как в казино карты могут быть по-другому разложены? Ты чё, дурак, блядь? Ёбаный козёл, I fuck your bullshit, shit! Я специально сейчас им расскажу, что вы тут исполняете. Вы чё, дебилы, блядь? Вы чё, дебилы, сука, как казино в запечатанной пачке может быть разложено по-другому карты? Вы чё? Ты мудила гороховая, вы где берете, бляди? Вы мудилы, вы чё, блядь? Ёб твою мать, казино, сука, карты разложены по-другому. Ты чё, дурак, ёбаный твой рот, а? Ты чё, кретин, что ли? Как вы хотите, скажите, как вы? Ты дегенеративный кретин, ты понимаешь, что ты говоришь вообще? Что действует? Ты говоришь, что в казино в запечатанных колодах карты разложены по-другому.